Она катувала 5 дней. Я хотел как будто сжечь наживо. 95% ребят, кто ехал на Чербавку, к сожалению, но это был расстрел. Они думали, что я барыга. Травка. Говорит, не хочешь помочь нашим? Что есть несколько объектов в городе с моей помощью, то есть как бы туда были прилеты. Были некоторые моменты, когда я узнал, что за мной идет слежка. Здесь жареными органами пахнет. Ой, Сейчас будут мыть. Мы? Так подожди, Мыть? Зараз будет? мы прибираем. Вы нанесете? Так, так. Туда, да. Так. А что я сказал, придет или нет? Так. Ну надо же, дождь начинает. Мы сейчас будем замывать, и чистить квартиру от вы тут уже працювали что? чуть Нет, мы сегодня первый раз и течет, и валится. Нет, самое ты главное говоришь? на сегодняшний день, чтобы вы наконец-то заехали под крышу в дом. Это не жилье на улице. Ну, вы знаете, что все ровно. Вода пошла и она слава, богу. но слава богу, что она, она осталась целенькая, а то все разбивается и все пропадает. Потеля есть, мы же все делали сами. Смотрите. Не, эти дома они, ну, их снесло полностью. То есть у людей как бы было жилье, его к сожалению не осталось. Да. Давайте вонючим, Влад! Давай-давай. У тебя, конечно, волосы такие бедненькие, умные, да? Да, это много. Мы вчера закончили объект. Один из, одну из квартир, в которой вода была... Вонь стоит ужасная и тому подобное. До этого мы были на храме, на нефтегавании. Там вообще последний день я с Уловой, мы очищали в подвале, до сих пор стоит вода, и как бы мы очищали мул, то есть вытягивали. Очень быстро захотели наш город. Вот первые три месяца, наверное, я мало с кем обсуждал, но я старался найти сразу партизан наших. Я встретился с другом здесь же, в части, где мы выносили провиант. То есть, случайно, то есть как бы он подъехал туда, потому что он тоже услышал, как бы, и тоже нужно было себе добыть домой что-то, какой-то провиант. Он не знал, на самом деле, что я. Но мы так разобщались, потом через пару дней, ну, я оставил номер телефона друга, у меня на тот момент не было телефона, у которого я жил. То есть как бы он связался с моим другом, мы потом встретились, и он мне как бы так пару слов накинул, типа, говорит, не хочешь помочь нашим? Я безотказно сразу согласился. Есть несколько объектов в городе, с помощью которых как бы, с моей помощью, то есть как бы, туда были прилеты. Там находились орки в тот момент. И были довольно-таки прилеты неплохие и даже, как говорится, с 200 За волонтерами дуже сильно воювали в Херсоне. Тебе не было, ну якось тебе доводилося переховуватися, знаешь? Были некоторые моменты, когда я узнал, что за мной идет слежка. То есть одна машина иногда становилась вот здесь, где мы стали, сидела за мной. Вторая, первая, это первый раз, кстати, когда я ее видел, здесь стояла 99-я, здесь меня и сидят буряты. По, ну, как бы по гражданке, все, но я понимал, что это слежка именно за мной, потому что, ну, я уже тогда начал работать с ребятами, как бы, ну, помогать им. Они думали, что я барыга, правда. И у них постоянно, кстати, извините, немножко съеду, Сколько раз меня не размозили русские патрули, у них постоянно был один тот же. Один тоже. А есть что? Вот постоянно этот был вопрос, вот я серьезно говорю. С пустыми руками у нас не принято приходить ну, домой. Неважно с чем на самом деле. Просто пяточка, это, как знаешь, от души. То есть э, приносилась людям, то есть как бы, ну, просто посидеть, посмеяться. Я этого не скрываю, ну, это нормально, то есть как бы, особенно в наше, в наше время, в нашей жизни. И... Ее постоянно забирали и при мне два раза скуривали. И по этому обвинению тебя задержали. К сожалению, нет. Лучше бы по этому обвинению задержали. Меня как бы задержали вообще по факту, типа, ну, задержали так серьезно. То есть я шел так с подработки, если хоть это недорого было. Шел с подработки просто, иду себе, слушаю музыку. И тут подъезжает, так, возле меня становится бусик. Выходят такие ребята все высокие, эти, в масках, все, одевают мне мешок на голову, ломают меня, вот так везут в машину. Я также ехал все время в машине. То есть. Я знаю, единственное, что мы долго ездили, забрали потом человека, который меня сдал. Мы ехали оба молча, нам не давали ничего, не ни говорить, не общаться, ни. Хотя я понимал, что я кого-то еще забрали. Но я не знал сначала кто это, потом мне сказали, когда меня отпускали. смотрите, что мы сделаем. там, где мы заезжаем под мост, вы там максимальное ускорение. я понимаю, ну, ну, водителю если что. хорошо, потому что там могут, да, может быть без всего. мы зараз будем, мы приехали сюда в этот помощь. Людям Це... — это село Антоневка, ПГТ. Мы передвигаемся сегодня чисто по Антоновке. Берем здесь гуманитарку, которую мы смогли собрать. Сейчас будем передвигаться на остальные точки. Это уже будут более э, люди, которые лежачие, которые не могут сами передвигаться. То есть как бы им больше тяжело.

А <рес> <рес> я улогодалю вас. Як ви реагуєте на вибухи, яка? Ой, дитино моя, люди ховаються в підвалах. Нас нема підвалів. Я просто біля неї сижу, ото глажу її за руки, за голову, щоб вона не кричала, щоб не психувала. Буде, як буде, як Бог зробить, як він так і буде. Ми все приймемо. Вам пропонували виїхати? Пропонували, не те, що пропонували, а навіть настойчиво пропонували. Ну її ж не можна зрушувати з місця, в неї кості. Угу. Її не можна. Я вже так от беру простинями, її піднімаю чуть-чуть, осторожненько пересаджую. Стояли чеченце. Ну, и сбоку стояли дети, я точно помню, малыши там, прикалывались над ними. Они как бы толком на них реагировали. И был пацанчик первый, который, как бы, которого они поймали, мы были второй и третий, как они называли. Они по минам ничего не называли, называли первый, второй, третий. Его погрузили в багажник, начали грузить моего друга, потом начали грузить меня, и увидели, что два еще лягут, типа, а третий уже не ляжет, как бы, и они так долго-долго-долго-долго-долго думали, по большому счету. И потом такие говорят, когда я присел на багажник, они понимают, что типа, ну, они багажник не закроют, как минимум. А типа в саму машину, как бы они категорически были против, чтобы кто-то из нас, как из пленников, садился. Они сказали прямо, что мы едем на Чернобаевку, что типа, ну, даже не приезжала никакая там не оперативная группа, ничего. То есть, ну, они решили для себя. Нам пофиг, мы их забрали, отвезли, но я знаю, что 95% ребят, кто ехал на чербавку к сожалению, но это был расстрел. 5% ребят, это которые я знаю, что вернулись. Мне вот так вот потом мне повезло тем, что они говорят, они когда увидели эту ситуацию, что ну, я там никак не помещусь, и типа в машине тоже места нету, и они, повторюсь, категорически были против. И они сказали, типа, так, ты, ти, ты, собирайся, уебайте. Вот так они сказали, то есть вот так я жизнь спас себе и другу. Каких было? Пять дней. То, что меня катувала 5 дней. А то, что я был в общем, 7. Это было в Да. Я, у меня мешок одетый был постоянно. Максимум, что я снимал, это кушал я вот так. Максимум. То есть все пять дней, которые именно находился ну, в клетке, скажем так, по-другому не назовешь, то пытали меня тоже в камере. Насильства физического не было, было только они хотели узнать, где находятся наши войска, где находятся там схроны, где находятся партизаны. Ну, то есть, все, по сути. Ясно, но чтобы это не сказал, человека, который меня сдал, за два часа до того, как меня отпустили, его расстреляли. Там же, в камере, через одну камеру он, оказывается, сидел. А меня отпустили, сказали, что перепутали. То есть мне отдали все, кроме телефона, денег и документов. То есть я сейчас восстанавливаю документы. Вот мне 10 числа идти подаваться на паспорт. Отдали рюкзак, который у меня был, и в рюкзаке была смена футболка. И, ну и ключи от квартиры. И то видно, что, скорее всего, делали то есть, как бы, дубликат. Ну, я добирался очень долго, больше суток, потому что было очень тяжело. Я несколько раз терял сознание на улице, ну, шел пешком. Сил, сил не было на самом деле вообще. Я реально больше суток добирался. Были ожоги вот здесь, они меня, они меня били в эту точку. То есть получается, сказали, как били. Сжимались сначала пальцами, а потом наносили на, ну, на сухое тело, то есть не мочили. По правильному, сколько я знаю, если ну, есть такая пытка током. Сначала мочат часть тела, которые будут тебя ну, бить, а потом уже ну, наносят удар током. А мне были на сухой, то есть меня хотели, как я понял, меня хотели как будто сжечь наживо. У меня иногда бывает приступ сейчас, после того, как я после вот этой вот ситуации, меня начинают телепати... Как будто меня снова бьет током, как бы телепатию около 40 минут, если я дома нахожусь, если на улице около 20 минут, ну, плюс минут. Получается, здесь э, мы с ребятами, у меня друг говорит, после того, как он знал, что я был в плену спустя неделю, э, то есть как бы, ну, говорит, типа, здесь находится очень много м -м, спецуры, честно право. Здесь находилось очень много спецуры, ихней. То есть как бы они жили в... Это как интернат место. Здесь они же вывезли отсюда детей. За вот этим зданием наши ребята следили больше месяца. То есть в тот момент, когда я уже был в плену, они следили за ним. И потом как бы я просто как-то проходил, и мне кто-то сказал, что как бы просто кинь глаз, посмотри. Я смотрю, короче, что раз машина заехала, два машина заехала, три машина заехала. И я смотрю, что просто когда я уже побывал на этой территории, я для себя, допустим, понял, что да, я не зря как бы именно выбрал это место, показал человеку, откуда взять ракурс. Сколько я знаю, одна фотография была вот сделана вот соседнего переулка. Сколько вот всего было таких прилетов под моим наводком? Два или три. Но это как бы это не именно моя наводка, я просто выбирал здесь ракурс. Я уже не фотографировал, потому что мне сказали, как бы тебя твое лицо знают, просто не стоит. Для меня основная задача была посмотреть, понять для себя, э, перед тем, как я сделал фотографию объекта, допустим, да, понять, сколько здесь их находится. Что-то так сильно прилетело. Три хаммерса. Если я не ошибаюсь, э, последний прилетел, кстати, ближе к утру, когда они уже суетились. Сначала прилетело два сюда в школу, потом э, если не ошибаюсь, один, один упал, получается, вот в начале. Второй где-то буквально сразу же рядышком. А третий в ту часть прилетел. Это Как мне говорили. Потом я видел, как сюда наши заходили. Здесь мы нашли а, на первых этажах, там, где более безопасно, нашли несколько растяжек. То есть как бы обезвредили их. У меня и были ребята, кто мог обезвредить. И, ну, поработали здесь немножко. Два трупа здесь нашли. Я мог уехать в первые дни, там мог все, но я себе и пообещал и брату. Брат попросил меня просто говорит, мало, не оставляй родительскую квартиру. Я ее не оставил. Я пообещал соседям и себе, то, что в этой войне обо мне узнают. А, то есть как бы ну, то, что я немножко для себя, но какой-то плюс на, нашим войскам помогу, сделаю все ближе, ближе к победе.